Шалом. Рамбам пишет, что один из грехов, совершив который человеку трудно раскаяться, потому что большинство людей думает, что он вообще ничего плохого не совершал. А сам человек считает, что это не грех. И это тот, кто подозревает достойных людей. Он говорит в сердце своем, чем я ему повредил? Я же не обвинил его, что он совершил это. Я не утверждаю, я только выражаю свое предположение. И этому человеку даже не приходит в голову, что уже то, что ты смотришь на кошерного, достойного человека с подозрением, уже грех. Иногда, не обдумывая, мы высказываемся вслух, я уже не говорю в мыслях, что тот или иной человек, дескать, кидала, или притворяется кошерным, или взяточник, ловелас, а она просто вертихвостка, воровка. Не задумываемся мы, что это грех. Ведь мы не уверены. Мы просто так говорим. И в тот момент, когда мы вот это выражаем при ком-то, мы отдаем человеку, которого мы беспочвенно подозреваем, все свои заслуги. Мы отдаляем от себя помощь небес, чтобы мы совершили раскаяние и исправили эту ошибку. Наше предположение может явиться в чьих-то глазах серьезным аргументом, потому что мы тоже серьезные люди. Так, во всяком случае, нас воспринимают. И здесь что происходит, дамы и господа? Это может привести к разладу между людьми. Дружба – это связь между людьми, и Бог желает эту дружбу. То есть в дружбе, а на святом языке слово «хавер» – это соединение. Вот такое соединение является желанием Бога. В тот момент, когда ты это соединение разорвал, ты посягнул на желание Всевышнего. Ты как бы его разрушил. Рамбам пишет, что такому человеку трудно совершить раскаяние. Дамы и господа, трудно, но не невозможно. В нашей жизни нет ничего невозможного, то, что зависит от нас. И в этот момент мы с вами начнем потихонечку думать. Если вдруг представится такая возможность, и мы будем стоять перед испытанием, выразить свое мнение, которое может быть нужно только нам, абсолютно без почвы, без каких-то аргументов. Мы вспомним слова Рамбама. Мы на минуточку замкнем свои уста и потом поблагодарим Творца, что Он помог нам вот это испытание преодолеть. Шалом, шалом.